А я думаю, знаешь что? Что-то собирали, целебные травы резали. Не-не-не. Мне там поинтереснее будет. Здесь просто птичка нормально так орет, но она заткнулась. Но я отвечаю, твой язык выучил. Я математику не знаю. Широту. Надо LG купить. Который рекламирует здесь LG. Который... Телефон? Да. Я туда пройду, и ты меня потом по новой. Брусчатка здесь. Бомба, бля. Выбросили здесь. Счетчик. Вот пацан говорил, что он знает дорогу. Не знаю, куда попали вообще. Куда сюда?